Путешествие Эдмонтозавра. Глава 1. Под защитой стада. Теплый ветер качал высокие папоротники, а над бескрайними равнинами позднего мелового периода медленно плыли тяжелые облака. Земля дрожала от шагов огромного стада. Эдмонтозавры, десятки взрослых животных, двигались вдоль широкой реки, следуя древнему пути своих предков. Среди высокой травы, в укрытии из ветвей и мягкой земли, дрогнуло яйцо. Потом еще раз. Тонкая трещина медленно поползла по скорлупе, и маленькая мордочка показалась наружу. Детеныш тяжело вдохнул влажный воздух древнего мира и впервые услышал его звуки. Далекие крики птерозавров, шум воды и тяжелые шаги стада. Рождение произошло. Маленький Эдмонтозавр был крошечным по сравнению со взрослыми. Его ноги дрожали, а тело казалось слишком слабым для такого огромного мира. Но инстинкт уже подталкивал его подняться. Он упал, потом снова попытался и вскоре сделал первый шаг. Рядом находились другие детеныши, такие же неуклюжие и испуганные. Взрослые окружали их плотным кольцом, внимательно следя за равниной. Здесь опасность могла прийти откуда угодно. И она пришла. Высокая трава впереди дрогнула. Стадо мгновенно изменилось. Взрослые эдмонтозавры подняли головы, тревожно заревели и плотнее сомкнули круг вокруг малышей. Где-то в траве скрывался хищник. Молодой эдмонтозавр замер, прижавшись к земле. Тишина длилась несколько мучительных мгновений. Потом трава снова качнулась, и из нее выскочил небольшой теропод. Он был быстрым, но не глупым. Увидев взрослых гигантов, хищник остановился, прошипел и исчез обратно в зарослях. Опасность ушла, но детеныш понял главное. Мир не ждал его появления с добротой. Шли дни. Глава 2. Юность и дорога на юг. Прошло несколько сезонов. Маленький эдмонтозавр, который когда-то неуверенно прятался за боком матери, уже больше не был беспомощным детенышем. Его ноги стали крепче, хвост длиннее, а взгляд внимательнее. Теперь он умел различать опасность не только по запаху, но и по тишине. В мире древних равнин тишина часто была страшнее рыка. Если птицы внезапно срывались с деревьев, если стадо переставало жевать, если старые самки поднимали головы и долго смотрели в одну сторону, значит, где-то рядом двигался хищник. Юный эдмонтозавр учился у стада каждый день. Он видел, как взрослые осторожно выбирают путь к воде, видел, как они обходят густые заросли, где мог скрываться дромеозавр или молодой тираннозавр. Видел, как самые опытные животные первыми чувствуют перемену ветра. Но больше всего он любил простор. Бескрайние равнины, покрытые папоротниками, хвощами и низкими кустарниками, казались ему целым миром. Иногда он выбегал вперед, делал несколько быстрых прыжков и с радостью возвращался обратно к молодым эдмонтозаврам. Они толкались боками, играли, соревновались в скорости и учились держаться вместе. Но игры длились недолго. Наступала осень. Северные земли начали меняться. Ночи становились холоднее. Утром на листьях появлялась серебристая влага. Растения грубели, некоторые низкие заросли желтели и увядали. Корма становилось меньше. Стадо почувствовало это раньше, чем юный эдмонтозавр понял. Старые самки начали чаще собираться вместе. Крупные самцы беспокойно ходили по краям стада. В воздухе стоял запах дороги, сухой пыли, тревоги и далеких земель. Однажды на рассвете все стадо пришло в движение, без рыка, без паники, без лишнего шума.
просто сотни мощных тел медленно повернули на юг. Началась миграция. Юный Эдмонтозавр сначала радовался. Ему казалось, что это великое путешествие, полное новых мест, запахов и открытий. Он шел рядом с матерью, вытягивал шею, смотрел на горизонт и пытался представить, что ждет их впереди. Но уже к полудню он понял: дорога – это не игра. Земля под ногами была твердой, пыль забивалась в ноздри. Молодые животные уставали быстрее взрослых. Детеныши жалобно пищали, отставая от матерей. Иногда стадо останавливалось, чтобы дать слабым передохнуть, но остановки эти были короткими. Нельзя было задерживаться. Сзади оставались холод и голод, а за стадом шли те, кто всегда следовал за миграцией. Хищники. Сначала они были только тенями на дальних холмах, потом запахом в ветре, потом мельканием серых и бурых тел среди кустов. Юный Эдмонтозавр впервые увидел, как стадо по-настоящему защищает себя. Взрослые образовали плотную массу. Молодых и слабых загнали ближе к середине. Самые крупные животные держались по краям, тяжело ступая и резко поворачивая головы. Их хвосты раскачивались, как живые дубины. Один молодой хищник попытался приблизиться слишком близко. Стадо остановилось. На миг все вокруг замерло. Потом один из взрослых эдмонтозавров резко рванулся вперед. Земля дрогнула под его ногами. Хищник понял ошибку и отскочил назад, исчезнув в зарослях. Юный Эдмонтозавр смотрел на это с широко раскрытыми глазами. Он понял: сила стада не в зубах и когтях. Сила стада в единстве. Дни сменялись днями. Стадо пересекало сухие речные русла, проходило через редкие леса, обходило болота, где в мутной воде могли скрываться древние крокодилы. Иногда приходилось идти по открытой равнине, где солнце беспощадно жгло спины. Иногда пробираться между деревьями, где каждый шорох казался угрозой. Однажды путь преградила широкая река. Вода была темной и быстрой. Стадо остановилось на берегу. Взрослые долго нюхали воздух, смотрели на течение, прислушивались. Юный Эдмонтозавр чувствовал тревогу матери. Она стояла рядом, касаясь его боком, словно напоминала: «Не отходи». Первыми в воду вошли самые крупные. Река зашумела вокруг их ног. Потом двинулись остальные. Когда юный Эдмонтозавр ступил в воду, холод ударил по телу. Течение толкнуло его в бок. Он испугался, поскользнулся, но мать тут же подставила плечо. Он выровнялся и пошел дальше, чувствуя, как вода поднимается все выше. На середине реки раздался всплеск. Одно из молодых животных закричало. Из воды мелькнула темная спина. Стадо вздрогнуло, но не рассыпалось. Взрослые ударили хвостами по воде, подняв брызги и шум. Хищник отступил, не решившись атаковать плотную группу. Юный Эдмонтозавр выбрался на другой берег дрожащим, мокрым и уставшим. Но живым. Он оглянулся на реку и впервые почувствовал, что стал немного старше. После переправы дорога стала легче, воздух теплел, растений становилось больше. Появились сочные заросли, мягкие листья и молодые побеги. Стадо чаще останавливалось на кормежку. Усталые животные набирались сил. Юный Эдмонтозавр уже не был прежним. Он меньше играл, чаще смотрел по сторонам, лучше понимал сигналы взрослых. Он знал, где идти в строю, когда ускоряться, когда замирать, а когда бежать. Однажды вечером стадо вышло на широкую зеленую долину. Внизу блестела река. По берегам росли густые растения. Вдалеке темнели леса, полные жизни. Здесь было тепло, спокойно и много пищи. Стадо остановилось.
После долгих дней пути взрослые начали кормиться. Детеныши легли в траву. Молодые эдмонтозавры тихо переговаривались короткими звуками. Юный эдмонтозавр стоял на склоне и смотрел назад, туда, откуда они пришли. За его спиной была дорога. Пыль, страх, река, хищники, усталость и первые настоящие уроки жизни. Впереди была новая земля. Он еще не знал, какие испытания ждут его дальше. Не знал, что однажды ему придется самому защищать слабых, вести молодых и встречать опасность лицом к лицу. Но в этот вечер он впервые почувствовал себя не детенышем. Он стал юным странником большого стада. А над древней долиной медленно опускалось красное солнце, освещая мир, где выживал не самый одинокий и сильный, а тот, кто умел идти вместе с другими. Он рос среди движения и шума стада, учился различать тревожные сигналы, искать мягкие побеги растений и держаться рядом со взрослыми. Иногда он пытался бегать вместе с другими детенышами, но часто спотыкался и падал в траву. Но все же с каждым днем его ноги становились крепче. Однажды стадо подошло к новой реке. Вода была широкой и бурной после дождей. Взрослые начали переход первыми, тяжело ступая по течению. Детеныши колебались. Маленький эдмонтозавр сделал шаг в воду, и поток сразу же ударил его по ногам. Его качнуло, течение потянуло вниз. Детеныша охватил страх. Но рядом появился взрослый эдмонтозавр. Огромное тело заслонило поток, и детеныш смог удержаться. Медленно, шаг за шагом, он пересек реку вместе со стадом. Когда они вышли на другой берег, солнце уже клонилось к закату. Маленький эдмонтозавр устало лег в траву, слушая далекие голоса стада. Он был еще слабым, но древний мир уже начал делать его сильнее. Глава 3. Зрелость и дальний путь. Прошли годы. Юный странник вырос. Теперь эдмонтозавр уже не прятался в середине стада. Его тело стало большим и тяжелым, ноги сильными, грудь широкой, а хвост мощным и гибким. Когда он шел по влажной земле, за ним оставались глубокие следы, быстро наполнявшиеся водой после дождя. Он помнил путь на юг. Помнил холодную реку, пыльные равнины, тревожные ночи и запах хищников в сухом ветре. Но теперь эти воспоминания больше не пугали его. Они стали частью его силы. Стадо изменилось. Некоторые старые животные исчезли. Кто-то погиб во время прошлых переходов, кто-то отстал, кто-то стал добычей хищников. Но появились новые детеныши. Маленькие, шумные, любопытные. Они бегали между ног взрослых, толкались, пищали и еще не знали, насколько огромен и опасен мир вокруг. Эдмонтозавр смотрел на них и узнавал себя. Когда-то он тоже думал, что равнина бесконечна и добра. Теперь он знал, равнина щедра только к тем, кто умеет слушать ее предупреждения. Весна принесла много пищи. Берега рек покрылись молодыми побегами, папоротники расправили листья, хвощи поднялись зелеными стенами возле болот. В теплом воздухе гудели насекомые, а над водой скользили крылатые рептилии. Стадо кормилось в широкой долине, но спокойствие длилось недолго. На севере началась засуха. Сначала пересохли мелкие ручьи. Потом трава стала жесткой. Влажные низины покрылись трещинами. Ветер поднимал серую пыль, и даже сочные растения возле воды начали исчезать под зубами сотен голодных животных. Опытные взрослые понимали, если остаться, слабые погибнут. Надо было идти дальше. Не просто на юг, как раньше. Дальше. Туда, где по памяти старых самок лежали большие речные равнины и зеленые леса.
Земли, до которых добирались не каждый год. Земли, куда вели долгие и опасные тропы. Так началось новое путешествие. На этот раз Эдмонтозавр шел не рядом с матерью. Он сам держался у края стада. Он больше не был тем, кого защищали. Теперь он был среди тех, кто защищал других. Путь лежал через открытые равнины. Днем солнце жгло спины, а ночью холод забирался под кожу. Стадо двигалось медленно, но упорно. Взрослые шли снаружи. Молодые и детеныши ближе к середине. Иногда земля дрожала от сотен шагов, и далекие птицы поднимались в небо темными стаями. Но за стадом снова пошли тени. Сначала появились мелкие падальщики. Они держались на расстоянии, ожидая слабых и больных. Потом в сухом воздухе возник запах настоящей опасности. Тираннозавр. Он не спешил. Огромный хищник шел за стадом второй день, то исчезая за холмами, то появляясь снова на горизонте. Он не нападал сразу. Он ждал. Он знал, что долгий путь делает добычу слабее. Стадо чувствовало его присутствие. Даже детеныши перестали играть. Ночью Эдмонтозавр стоял у края группы и слушал темноту. Ветер приносил запах пыли, сухих растений и далекой воды. Но среди этих запахов был другой, тяжелый, резкий, плотоядный. Где-то там, за черной линией деревьев, двигалась смерть. На третий день случилось то, чего все боялись. Один молодой Эдмонтозавр, уставший и обезвоженный, отстал от основной группы. Он замедлил шаг, споткнулся, попытался догнать остальных, но ноги уже плохо слушались. Тираннозавр появился почти бесшумно. Сначала над кустами поднялась массивная голова, потом все огромное тело. Земля глухо отозвалась под его шагами. Стадо вздрогнуло. Паника могла погубить всех. Но взрослые не побежали в разные стороны. Эдмонтозавр резко повернулся вместе с несколькими крупными сородичами. Они встали полукругом между хищником и молодым травоядным. Их хвосты поднялись, головы вытянулись вперед. Из горла вырвались низкие тревожные звуки. Тираннозавр остановился. Он был сильнее каждого из них поодиночке, но перед ним стояло не одно животное. Перед ним стояла стена. Хищник сделал шаг. Эдмонтозавр тоже сделал шаг навстречу. Внутри все сжалось от страха, но тело не отступило. Он вспомнил переправу через реку. Вспомнил взрослых, которые когда-то защитили его. Вспомнил мать, подставившую плечо в холодной воде. Теперь настала его очередь. Тираннозавр бросился вперед. Раздался тяжелый удар. Один из взрослых эдмонтозавров резко развернулся и ударил хвостом по морде хищника. Тот качнулся, но не отступил. Его челюсти щелкнули в воздухе совсем рядом. Эдмонтозавр рванулся боком, толкнул молодого сородича к стаду и сам едва успел увернуться. Огромные зубы прошли возле его плеча. Боль вспыхнула, когда когти хищной лапы задели кожу. Но рана была неглубокой. Главное, молодой был спасен. Стадо, наконец, пришло в движение. Не рассыпалось, не утонуло в панике, а двинулось единым потоком. Взрослые закрыли слабых. Тираннозавр еще некоторое время шел следом, раздраженно мотая головой. Но атака провалилась. К вечеру хищник исчез. А Эдмонтозавр впервые почувствовал на себе уважение стада. Не человеческое, не выраженное словами. Просто другие взрослые стали держаться рядом с ним. Молодые смотрели на него внимательнее.
Детеныши, которые раньше боялись его большого тела, теперь спокойно ложились неподалеку. Он стал частью силы стада. Но путешествие продолжалось. Впереди лежали болота. Земля там была мягкой и обманчивой. Каждый шаг мог провалиться в вязкую грязь. Вода между кочками казалась неподвижной. Но под ее темной поверхностью скрывались древние крокодилы. Стадо шло осторожно, выбирая самые твердые участки. Однажды ночью началась гроза. Небо раскололось белыми вспышками. Гром катился над равниной, будто дрались невидимые гиганты. Дождь обрушился стеной. Сухие русла рек за несколько часов превратились в бурные потоки. Стаду пришлось подниматься на высокий берег. Детеныши скользили в грязи. Старые животные тяжело дышали. В темноте невозможно было различить, где твердая земля, а где провал. Эдмонтозавр снова оказался у края. Он толкал слабых вверх, упираясь ногами в глину, принимал на себя удары ветра и дождя. Вода била по бокам, молнии освещали его мокрую спину, и на мгновение он казался частью самой бури. К утру гроза ушла. Равнина изменилась. Там, где вчера была сухая земля, теперь блестели озера. Вода принесла жизнь. Растения расправились, воздух стал влажным, наполненным запахом свежей зелени. Стадо выжило. Через несколько дней они достигли большой речной долины. Это было место, о котором помнили старые самки. Здесь широкая река медленно несла мутную воду среди зеленых берегов. Здесь росли мягкие растения, густые кустарники и высокие деревья. Здесь можно было кормиться, отдыхать и растить новое поколение. Стадо спустилось в долину осторожно, но вскоре тревожные звуки сменились спокойными. Детеныши снова начали играть. Молодые животные купались у берега. Взрослые медленно жевали сочные растения, устало закрывая глаза под теплым солнцем. Эдмонтозавр стоял на возвышенности и смотрел на этот новый мир. Он прошел долгий путь. Он видел засуху, хищников, болото и бурю. Он боялся, но не отступил. Он был ранен, но остался на ногах. Он больше не просто следовал за стадом. Он помогал ему жить. В этот день ветер принес запах будущего. Где-то рядом росли новые детеныши. Где-то в зарослях прятались новые опасности. Где-то за горизонтом уже ждали другие дороги. Эдмонтозавр опустил голову к зеленым побегам, сорвал мягкие листья и медленно начал есть. Он знал, путешествие никогда не заканчивается. Пока меняются сезоны, пока пересыхают реки и возвращаются дожди, пока хищники идут по следам травоядных, стадо будет двигаться. А он будет идти вместе с ним. Не впереди ради славы, не позади из страха, а там, где его сила нужна больше всего. Глава 4. Последний путь Эдмонтозавра. Много сезонов прошло над древней землей. Реки меняли берега, леса поднимались и падали под ударами бурь. Засухи сменялись дождями, холодные ночи жаркими днями, а новые поколения приходили на место старых. Эдмонтозавр постарел. Его тело все еще было большим и сильным, но уже не таким быстрым, как прежде. На боках остались следы давних схваток. Один рубец тянулся от плеча к груди. Память о встрече с тираннозавром. На задней ноге старая рана иногда отзывалась тупой болью, особенно перед дождем. Но глаза его оставались внимательными. Он видел многое. Он помнил день, когда впервые вышел из гнезда, помнил тепло матери, тревожный запах хищников, первую миграцию на юг, холодную реку, где течение едва не унесло его. Помнил долгие дороги, пыльные равнины, грозы, засухи и зеленые долины, которые казались спасением после голода.
Теперь вокруг него шли молодые, сильные, быстрые, шумные. Они толкались боками, спорили за лучшие места у воды, гордо поднимали головы и думали, что мир принадлежит им. Старый эдмонтозавр не сердился. Когда-то он тоже был таким. Он знал, молодость всегда верит, что смерть ходит где-то далеко. Стадо снова готовилось к переходу. Северные ветра принесли холод раньше обычного. Растения грубели, вода в мелких лужах по утрам покрывалась тонкой коркой льда. Старые самки беспокойно всматривались в горизонт. Самцы ходили по краям стада, проверяя запахи. Пришло время уходить. Но для старого эдмонтозавра этот путь был тяжелее всех прежних. Каждый шаг отдавался в костях. Когда стадо ускорялось, ему приходилось напрягаться, чтобы не отстать. Молодые животные легко поднимались на склоны, а он останавливался на мгновение, тяжело дышал и снова шел. Он не хотел быть слабым, но природа не спрашивала желания. Однажды вечером стадо остановилось у широкой равнины. Вдалеке темнела линия леса, а за ней, как знали старые животные, находилась река. Если дойти до нее, можно было напиться и отдохнуть. Ночь была тревожной. Не было обычных звуков. Не кричали мелкие существа в траве. Не шуршали листья у земли. Даже ветер словно затаился. Старый эдмонтозавр поднял голову. Он почувствовал знакомый запах. Хищник. Не один. Где-то в темноте двигались молодые тираннозавры. Возможно, братья, или, возможно, временные спутники голода. Они не были такими огромными, как старый взрослый охотник, но были быстрыми, дерзкими и опасными. Стадо заволновалось. Детеныши прижались к матерям. Молодые эдмонтозавры сгрудились ближе к центру. Взрослые повернули наружу, образуя живую защиту. Старый эдмонтозавр тоже встал у края. Один молодой самец попытался оттеснить его внутрь стада, будто говорил: «Твое время прошло, старик, отдохни». Но старый эдмонтозавр не сдвинулся. Он медленно поднял голову и посмотрел в темноту. Там между деревьями мелькнули глаза. А потом началась атака. Первый тираннозавр выскочил сбоку, пытаясь запугать стадо и заставить его рассыпаться. Второй ударил сзади, выбирая слабых. Их шаги грохотали по земле, челюсти щелкали в воздухе, а из горла вырывалось хриплое рычание. Стадо дрогнуло. Несколько молодых бросились вперед, едва не сбив детенышей. Паника могла стать гибелью. И тогда старый эдмонтозавр сделал то, что делал всю жизнь. Он встал между страхом и стадом. С низким глухим звуком он шагнул навстречу одному из хищников. Его хвост поднялся. Тяжелое тело напряглось. В свете холодной луны он казался древним камнем, который отказался падать. Тираннозавр бросился. Старый эдмонтозавр резко развернулся и ударил хвостом. Удар пришелся по морде хищника. Тот отшатнулся, издав злобный рев. Но второй уже обходил сбоку. Старый эдмонтозавр повернулся слишком медленно. Зубы скользнули по его боку, оставив глубокую рану. Боль вспыхнула, как огонь. Но он не упал, он сделал еще шаг. Еще один. Он заставил хищников смотреть на себя, а не на детенышей. За его спиной стадо начало отходить к реке. Уже без паники. Уже плотной массой. Взрослые подталкивали молодых, матери уводили детенышей, сильные прикрывали слабых. Старый эдмонтозавр слышал их шаги. Это был звук жизни. Тираннозавры снова напали. Один вцепился ему в плечо, другой ударил сбоку. Старый эдмонтозавр пошатнулся, но, собрав последние силы, рванулся вперед. Его огромная грудь столкнулась с молодым хищником, сбив того с равновесия. На мгновение путь был свободен. Стадо уходило. Он мог попытаться догнать его, но старый эдмонтозавр понял: не успеет.
Ноги дрожали. Рана была слишком глубокой. Мир вокруг стал глухим, будто звуки уходили под воду. Он посмотрел вслед стаду. Там, среди темных силуэтов, он увидел молодых эдмонтозавров, которых когда-то защищал. Увидел детенышей, которые выживут этой ночью. Увидел продолжение пути, частью которого он сам был всю жизнь. И тогда страх ушел. Он уже не был маленьким детенышем у гнезда, не был юным странником на первой миграции, не был зрелым защитником, идущим у края стада. Он стал последней преградой, последним камнем на дороге хищников. Тираннозавры приблизились снова. Старый эдмонтозавр поднял голову насколько смог. Холодный ветер прошел по его спине. Над равниной висели звезды, такие же далекие и равнодушные, как в ночь его рождения. Он сделал последний шаг навстречу темноте. А потом все стихло. Утро пришло медленно. Солнце поднялось над равниной и осветило следы борьбы. Трава была примята, земля изрыта когтями и тяжелыми лапами. Вдали за рекой двигалось стадо. Оно выжило. Оно шло дальше. Маленькие детеныши держались рядом с матерями. Молодые взрослые заняли края. Один из них, сильный и внимательный, задержался на холме и посмотрел назад. Туда, где остался старый защитник. Он не понимал всего, но чувствовал главное. Их путь был продолжен благодаря тому, кто не отступил. Прошли дни. Дожди смыли следы крови, трава снова поднялась, насекомые запели в теплом воздухе, над равниной пролетели крылатые рептилии. Река несла воду к далекому морю. А где-то далеко стадо входило в новую зеленую долину. Жизнь продолжалась. У эдмонтозавров рождались новые детеныши. Они учились ходить, слушать ветер, узнавать тревожную тишину и держаться вместе. Однажды они тоже отправятся в путь. Однажды тоже узнают страх, усталость, реку, бурю и силу стада. А может быть, среди них вырастет новый защитник. Так закончилась жизнь одного эдмонтозавра. Но не закончилась его дорога, потому что в древнем мире никто не жил вечно. Зато следы сильных и храбрых оставались в тех, кто шел дальше. Если понравился рассказ, то ставьте палец вверх и оставляйте комментарии. Подписывайтесь и жмите в колокольчик, чтобы не пропустить новые и интересные видео от канала «Реальное нереальное».